Не вызывает. Почему? Во-первых, это э, напоминает очень хорошо правление Виктора Ющенко, который обещал очень много реформ, продвижения по пути в Евросоюз, к европейским стандартам и так далее. Но мы знаем, что фактически его правление свелось к пропаганде э, э, Голодомора как геноцида прославлению ОУН-УПА и так далее. То есть именно тех моментов конкурирующих версий памяти, которые раскалывали украинское общество и которые были очень умело использованы Москвой, в том числе и в том конфликте, который мы сейчас наблюдаем на востоке Украины. Более того, вот... Законы, принятые в апреле 2015 года, очень напоминают мне события апреля 2011 года, когда был президент Янукович и партия регионов была правящей партией. Если вы вспомните, что было в апреле 2011 года, в апреле было такое вот на всех вот этих политических ток-шоу, в прессе, на телевидении, в интернете. Ну, Какая-то истерия была умело раскрученная по поводу использования красного знамени победы 150-й гвардейской кутузовской стрелковой дивизии. Да, в 2007 году в России был принят закон, который делал это знамя официальным символом победы. И вот в 2011 году, в апреле, за полтора месяца до 9 мая, началось раскручивание вот этой истерии и апофеоза оно достигла э, во львове куда приехали сторонники пророссийских групп из одессы и крыма да и там э, были даже небольшие столкновения с большим количеством журналистов и украинских и российских и вот э, Украинцам, россиянам по телевидению была показана картинка расколотой Украины, которая поделена на сторонников Великой Победы и их противников, то есть фактически получается фашистов. Да, то есть вот та терминология, которая активно была вброшена в 2014 году, фашисты, фашистская пункта, надо с ней бороться. Вставая страна огромная, продолжается Великая Отечественная война. Это все, как мы видим, постепенно из-под э, готовилось заранее. И поэтому у меня вот эти два примера, которые я вам привел с Ющенко и знамой Победы в начале президентства Януковича, они вызывают очень нехорошие ассоциации. То есть законы фактически приняты с опозданием на 20 лет и приняты именно сейчас, чтобы отвлечь внимание населения от реальных проблем. Это гиперинфляция, это стремительный рост цен, это повышение тарифов на жилье. Но вместо обсуждения этой повестки, которая реально интересует, наверное, 99% жителей Украины, вбрасывается искусственная повестка «давайте обсуждать можно ли носить ордена и медали с серпом и молотом и красной звездой на День Победы? Или какие символы нам использовать, какие памятники нам сносить? А если памятник Ленину снесли, а кому тогда поставить памятник на опустевшем постаменте? То есть делается все, чтобы отвлечь. И я здесь вижу очень нехороший сигнал, что реформы в очередной раз будут отложены вот. Будет проведен определенный передел рынка. Да. Сейчас, возможно, начнется большая приватизация, поскольку снимается запрет на приватизацию нескольких сот предприятий, да, которые ранее не выставлялись на продажу. А для отвлечения масс опять вбрасываются вот эти псевдоисторические темы. Ну и последний важный момент. Да. Все-таки, прежде чем принимать такие законы, которые касаются не того, как мы будем двигаться, развиваться в будущем, а которые касаются такой тонкой материи, как прошлое, память о прошлом, наверное, все-таки необходимо было бы провести сначала обсуждение этой проблемы. Обсуждение с привлечением профессиональных историков. Но такого обсуждения не было. Это в очередной раз показывает отношение властей. К нам, и к историкам, и к гражданам Украины. То есть решение принято, но без широкого обсуждения. Спасибо. У меня чуть оптимистичный взгляд на эту проблематику. Я согласен с тем, что беда нашей страны, в том, что законы, которые принимаются в Украине, часто просто не работают. И Наша вера в то, что если за полгода мы действительно уберем все коммунистические символы, коммунизм исчезнет, она абсолютно инфантильная и говорит даже об этом несерьезно. Другое дело, что мы проходим через этап трансформации, и первые на этом пути, когда после сложных исторических моментов войн странам приходилось заново выстраивать свою идентичность и э, пытаться наладить гражданский мир внутри страны. И Япония ⁇ это тоже та страна, которая пережила историческую ломку, э, нашла, тем не менее, ориентиры для будущего и состоялась э, как одна из величайших мировых держав. Э, Украине предстоит пройти тот же самый путь, и залогом э, нашего успеха э, будет как раз эффективный институт. Нормальное государство, потому что а, сейчас мы уже уперлись а, в тот предел, когда одного выбора Украины сердцем недостаточно. А, сейчас надо работать руками, сейчас надо строить другую экономику, и от того, насколько мы будем успешны а, в экономическом развитии, а, от этого будет зависеть а, в том числе судьба Донбасса, потому что убедить людей, которые остались на оккупированной территории, выбрать Украину можно только наглядным примером своего развития и своим успехом. Это будет самый очевидный и непререкаемый аргумент. Что касается самого 9 мая, то в отношении Донбасса эта дата уже обросла отдельной историей. 9 мая случилась страшная трагедия в Мариуполе. Именно тогда в городе были активные боевые действия. Штурмовики ДНР пытались взять штурмом отделение милиции городской совет. Кстати, этого было много человеческих жертв. И для города это уже день, который не только день победы, но и день гигантской трагедии, затронувшей непосредственно Мариуполь, потому что помимо сми начальника милиции, начальника ГАИ города, который был зверски убит, он был повешен просто в центре города. А, пострадало просто много зевак, которые тогда были, они получили тоже ранения. И, а, в городе до сих пор нет единства о том, что же случилось тогда 9 мая. И а, вот именно 9 мая 2015 года в городе Мариуполе, конечно, будет а, абсолютно другим. Это будет день не, про, не только про День Победы, но и день от начала новейшей истории и один из трагических дней украинского Донбасса. Возвращаясь к теме насилия, наверное, логично было бы спросить, как уменьшить это насилие, с помощью чего. Понятно, что государство должно предпринимать какие-то вещи, возобновлять инфраструктуру и так далее, но что должны делать люди там, на Донбассе, или, возможно, они ничего не должны делать? Возможно, есть какой-то пример, да, Костя? А, возможно, есть какой-то пример, который уже сработал ранее в исторической перспективе или совершенно недавней исторической перспективе, потому что мы понимаем, что в данный момент мы живем вот именно в том периоде, который наверняка войдет в учебники по истории. То есть что должно произойти, чтобы уменьшить и насилие, и агрессию у тех людей, которые сейчас находятся там? А... Но возвращаемся к вопросу о памятниках. Это память. Безусловно, мы не рефлексируем в достаточной мере то, что происходит сейчас. Мы не можем еще понять, как, как в будущем анализировать эти события и какие памятники должны быть поставлены тем людям, которые пали жертвами в этой войне. Количество насилия, оно от того, что на Донбассе, в отличие от остальных регионов Украины, была нивелирована ценность человеческой жизни. На Донбассе, в Горнянском регионе, люди очень часто гибли на шахтах. Речь шла примерно о 200-300 смертях в год. Это в результате аварий и Донецкая область до войны была печально знаменита наибольшим количеством дорожно-транспортных происшествий по Украине. Это не значит, что там как-то по-особенному ездили на машинах, просто когда была нелегальная угледобыча в так называемых копанках, людей, которые там гибли, выбрасывали ночью на дороги, чтобы их смерти списывали на дорожно-транспортные происшествия. И таким образом вот Украина была... Донецкая область была в топе, типа, в результате ДТП в Украине. Все это вместе, плюс абсолютно коррумпированная полицейская система, ведь никто не искал справедливости в Донецке никогда ни в милиции, ни в судах, потому что это было бесполезно, это коррумпированные насквозь прогнившие структуры. Все вот эти факторы привели к тому, что ценность человеческой жизни была абсолютно минимальной. И, собственно, из-за этого происходит такое абсолютно нечеловеческое насилие. Оно, оно действительно запредельное. А такому насилию нет места в Европе и вообще в мире 21 века. А, изменить ситуацию сначала должна закончиться война, а потом надо увековечить память тех людей, которые в этой войне пали. И показать, что эти смерти не были напрасными. Потому что если эти смерти будут напрасными, если все, грубо говоря, вернется на круги своя, то вот это вот очень большая проблема, с которой тяжело будет жить всем, всем нам дальше. Смерти не должны быть напрасны. Долж, должно быть развитие, должно быть воспитание, пропаганда и образование в духе гуманистических ценностей, в духе ценностей человеческой жизни. И должна быть борьба за каждого человека, который сейчас находится там. К сожалению, ведя пропускную систему, Украина отрезала от себя Донбасс как от опухоль. Но от этого не делась проблема. Она никуда не делась, потому что люди общаются с друг другом, у людей остались там родственники, друзья, есть вот это вот общение, и мы по-прежнему не делаем ничего, чтобы помочь уйти и эвакуироваться из Донбасса тем, кто хочет это сделать и кто хочет воссоединиться с Украиной.